Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Катерина. В этом видео я хочу приготовить рецепт из детства. Корзиночки из песочного теста с вишневой начинкой и белковым кремом. Такие корзиночки часто продаются в кондитерских, а я предлагаю приготовить эти пирожные дома. Также я расскажу и покажу, как приготовить вкуснейшие рассыпчатые корзиночки. Ведь достаточно знать всего несколько секретов. Друзья, мой канал совсем новый, и мне очень важно ваше мнение. Обязательно напишите, было ли полезно для вас видео, и что бы вы хотели видеть у меня на канале в будущем. Начну с приготовления теста для корзиночек. Для приготовления рассыпчатого песочного теста рекомендую использовать только сахарную пудру. Я советую не заменять в рецепте пудру на сахар. Пудра придает тесту рассыпчатость, а сахар делает тесто плотным. В дежу миксера добавляю масло комнатной температуры и все сухие компоненты: сахарную пудру, разрыхлитель, ванилин, соль и муку. На средней скорости миксера перетираю все ингредиенты до состояния крошки. Вот такая крошка должна получиться. Добавляю яичные желтки и продолжаю замес на средней скорости миксера. Обычно это занимает 1,5–2 минуты. Дольше мешать не стоит. Тесто затянется, будет жестким и плотным. Тесто собралось вокруг венчика, хорошо промешалось. Оно однородное, мягкое и эластичное. Перед формированием корзиночек тесту нужно дать отдохнуть, чтобы клейковина расслабилась и тесто было более податливым в работе. Закрываю тесто в пищевую пленку. Оно защитит тесто от обветривания и впитывания запахов холодильника. Сформирую в прямоугольник толщиной 2–3 см и убираю в холодильник на час-два. Обязательно давайте песочному тесту отдохнуть. Так оно станет более эластичным и его легче будет раскатывать. А пока тесто отлеживается, займусь приготовлением вишневой начинки. Размороженную вишню перекладываю в кастрюлю, всыпаю сахар, перемешиваю и прогреваю массу на среднем огне. Развожу крахмал в небольшом количестве воды, вливаю к вишне и провариваю на среднем огне до прозрачности и загущения. Примерно 2–3 минуты постоянно помешиваю. Начинка должна быть прозрачной, без комочков, не хрустеть. Вы можете отрегулировать сладость начинки, увеличив сахар, но мне нравится, когда есть кислинка. В сочетании со сладким белковым кремом пирожное получается более сбалансировано по вкусу. Начну формировать тарталетки. Подготовлю формы. Смажу кусочком сливочного масла и присыпаю мукой. Так я буду уверена, что их можно будет извлечь без проблем. Небольшое количество теста пальцами распределяю равномерно по форме, заполняя все полости и стараясь, чтобы везде была одинаковая толщина. Излишки теста срезаем острым ножом. Также не забивайте слишком много теста в формочку. Важно, чтобы осталось место для начинки. И работайте с тестом достаточно быстро. От теплоты рук оно начнет таять и будет сложнее сформировать корзиночку. Выпекать я буду в разогретой до 170 градусов духовке 12–15 минут. Время выпечки всегда зависит от вашей духовки, поэтому обязательно контролируйте этот процесс. Дно тарталеток прокалываю вилкой. Это нужно для того, чтобы тесто во время выпечки не вздувалось и дно получилось ровное. А теперь начну готовить заварной белковый крем. Начну с сиропа. В сотейник вливаю воду, всыпаю сахар и поставлю вариваться до температуры 118–120 градусов. Чтобы уловить нужную мне температуру, погружаю в сироп кулинарный термометр. А пока сироп готовится, подготовлю яичные белки. Для того, чтобы масса хорошо взбилась, я беру яйцо комнатной температуры, отделяю белки от желтков. Для крема мне нужны будут только белки. Когда сироп немного подварился, примерно через 4 минуты, начну на средней скорости взбивать белки, продолжая уваривать сироп. Если у вас нет термометра, можно проверить готовность так.
Когда сироп начнет медленно кипеть мелкими пузырьками, капаю капельку в заранее приготовленную холодную воду. Если сироп не растекается и из него можно скатать мягкий шарик, значит он готов. А мой термометр показал нужную мне температуру 120 градусов. Белки уже слегка взбились до состояния пивной пены. Начинаю тонкой струйкой вливать сироп, стараясь, чтобы он не попадал на венчик. Взбивая крем примерно 10-12 минут. Масса должна стать плотная и начать собираться вокруг венчика. Посмотрите, какой крем должен получиться. Если вы все правильно сделали, крем должен получиться гладким, блестящим и хорошо держать форму. Корзиночки извлекаю из форм. Посмотрите, какие они получились. Ровные, золотистые. Выкладываю вишневую начинку и равномерно распределяю. Люблю, когда начинки много. С помощью кондитерского мешка отсаживаю крем на корзиночки. Мне кажется, получилось просто отлично. Из простых и натуральных продуктов великолепный десерт, как в кондитерской. Попробуйте и вы их приготовить и удивить своих близких. А чтобы узнавать еще больше вкусных и простых рецептов, подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик. Спасибо за внимание. Буду ждать ваших отзывов.